Добрый день. Месяца с лишним прошло после нашей последней встречи. Как идут дела? Расскажите, пожалуйста. Вообще, что было, с чем вы пришли ко мне, что вам предлагали? Мы пришли с храпом, со свистом, с каким-то хрипом, постоянными соплями и пользовались постоянно назонексом. После того, как мы у вас пролечились, 2 месяца подряд мы еще пили гомеопатические шарики, старались как-то поддерживать состояние ребенка в стабильном состоянии, и у нас за это время не было сильных каких-то Вам предлагали операцию? В свое время, до того, как мы к вам приходили, да, нам предлагали операцию по удалению аденоидов. Аденоиды 2-й степени были у нас поставлены, но я против оперативного вмешательства, поэтому я обратилась к вам за консервативным лечением. Сейчас в результате нашего лечения ребенку стало лучше намного. Я не вижу оснований, чтобы не храпеть. Считаю, что операция не нужна. Так, чтобы вас никто не убедил, потому что там есть мастера, которые убеждают. Мы ушли от операции, миндальный у него нормальный, гноя там нету, он дышит хорошо, спокойно, соплей нету, аденоиды я проскочил там тампоном, так что все у вас благополучно. Так что поздравляю, дорогой Макар, на операцию ты уже не пойдешь. Договорились? Спасибо. Спасибо вам. Там видео одно делали, у меня аж вот так вот замотано. Я думаю, я такой, о господи. Молодец. Спасибо.